Мені 29 років, коли я був ще подорожним. Моя компанія моїх друзів, це в основному були алкогольники, наркомани. Компанія моїх друзів, вони в основному вистояли з алкогольників, наркоманів. І э, була, була така в моєму житті ситуація, що я э, приблизно в 17 років хотів покінчити своє життя самоблоком, тому що мене покинула дівчина. І в моїй житті була така ситуація? Там мені було 17 років, у мене була дівчина, яка мене бросила, і я хотів покончити життя самогубством, самогубством. Вона з'являлася у ходила до різних гадалок. А вона займалася гаданнями, ходила до гадалок. І коли вона мене покинула, я просто втратив все життя, і и... і коли вона мене бросила, я втратив спосіб життя. І одного разу я впав у смуч і просто почав молитись, скажу "Боже, що ти є?" Я хочу жить. И однажды я проснулся ночью и молился к Богу и просил, что если ты есть, мой отец, который знал меня как всегда радостного, позитивного человека, Попробуй на русском, может так быстрее будет времени много. просто, да, потом начну расскажу. И как бы мой отец был. Тоже шокирован тем, что я хожу в депрессии, потому что я в школе, когда учился, я всегда был, ну, очень любил шутить, всегда был веселый. А когда бросила меня девушка, я просто ходил в депрессии, месяц или два я просто ну, не хотел жить. И а, а, в один день в а, мою компанию друзья пришел парень, он был, он был э, верующий, но в бывшем он был наркозависным. И он пришел в центр реабилитации. И а, моя компания, это были как бы парни, которые там курили, пили, мы обижали людей, делали много И этот парень пришел и начал рассказывать нам Евангелие. И, и как бы все мои друзья, они просто смеялись и говорили, ну что этот глупый человек, что он нам рассказывает. Они все смеялись. А меня это заинтересовало. И я как бы у меня сердце расположилось, и я начал с ним общаться. Каялся. Это было лет 12-11. Но потом я попал сразу в компанию, так скажем, в лобках, в кавычках верующих людей, которые позволяли себе употреблять алкоголь. И они пили вино, но, ну, понимаете, как бы в таких количествах даже, что когда я будучи неверующим, я так не напивался с неверующими, как я напивался с верующими друзьями. Мы просто пили вино, один а как бы там мой друг, он просто от этого Понятно. понимает, да? Я был шокирован, как бы я понимал, что я неправильно живу, потому что я читал Библию, но у меня как написано, что худые сообщества, они развращают добрые нравы. И э, прошел небольшой период времени, и у меня как бы, э, появилась возможность поехать в Соединенные Штаты Америки я был студентом, и есть такая программа, называется Work and Travel. Она для студентов, это культурный обмен, увидеть мир, как бы расширить мировоззрение. И когда я прилетел в штат Флорида, то, что мне обещали в Киеве, совсем было по-другому. Мне не дали работу, и я в первый день потратил большинство, ну, своих денег просто на такси потому что я приехал в тот город где меня должны были взять на работу мне сказали что я там не нужен я взял сразу же билет в интернете в другой штат там у меня были какие-то связи там с людьми и я там нашел работу Но потратил уже думаю, все сбережения и я там жил в подвале с крысами работал в лесу нереально. и работал очень тяжело я работал по 17 часов и работал каждый день, потому что, ну, как бы, понимаете, я мог работать 10 часов, но когда ну, тебе 19 лет или 20, и тебе говорят, ну, это первая твоя работа, и ты понимаешь, ну, там, получаешь, как бы, как для Америки небольшие деньги, там, 7 долларов в час. Но для меня это было много, и говорят, сколько хочешь, чтобы работать. И я давай еще работать 17 часов, и так каждый день я работал, работал, просто одного ну, а ночью там крысы такие большие, как бы бегали в по подвале -по сверху, там ну, просто у меня друг рядом тоже, у меня был матрас. или четыре на сон, а я уже просто этих три часа тоже не спал. И дальше работал, работал. И потом я просто, одно утро я просто встаю, и я просто смотрю, что я не могу встать прямо с матраса. У меня ноги просто отказывают, начала течь кровь с носа. Мне так стало плохо. А там, получается, ты должен каждый день идти на работу. Там отмечаешься, там сразу показывают время, когда ты пришел. И я, и я, просто в этот момент, я понял, как бы я начал молиться снова. И когда я ехал в Америку, я не взял с собой Библию, ту, которую мне мой друг подарил. Я забыла о Боге, и потому что ну, я так подумал, а сумка и так большая, зачем мне Библия с собой в Америку? Все равно приеду через полгода, почитаю уже в Украине. И как бы я начал снова молиться, говорю, Боже, если ты есть, помоги мне. И получается, я прихожу на работу, спрятался, посидел там полчаса, еще где-то там, ну, большой такой был, как, там цветы, теплица большая, но людей работает, и если спрятаться, я там посидел, там посидел, отошел, потом я потом уже начал работать, и ко мне в один день пришел человек, я его никогда не видел, никогда не знал, он был американец, но он вот так пришел, достал просто с пакета Библию на русском языке, подарил мне Библию. не было какого то чудо, это вау, ну классно, по Богу, там, взял Библию, так, думаю, Бог, ты знаешь, что у меня Библии не было, я жил в лесу, машины нет, постоянно там работал, в доме, там, в доме сверху жили индус, там, э -э -э с Индией, как бы парень жил, а мы жили в подвале, два украинца, и получается, мне не было даже Библию взять, и тут мне подарили Библию, и я этого человека уже больше не видел. И как бы там уже в Америке, в этом подвале, я, я начинаю читать Библию по-новому. Я начинаю читать, и Бог мне просто начинает по-новому говорить, как, бы, как я должен жить. Э, это все длинная история, мне 10 минут пастор сказал, мне есть об этой дней, она на 3 часа. Ну, я постараюсь так вкратце. Потом я много работы изменил, я работал э, из, как бы, на, на разных работах, на заводах, но в конце концов я убирал маркет. Большой маркет, я мыл там пол, такая специальная электричная машина и мыл э, туалеты женские, мужские. И жил уже в отеле. И знаете, первое, когда мне сказали, что я должен, ну, потому что мне сначала сказали, что я должен только мыть мать, а потом, когда мне показали туалет, женские, мужские, там, убирать, а знаете, как бы это разное, по-разному бывает. Когда, и я просто это делал, это через интернет. И я начал петь, я э, начал петь на эти стихи, у меня так все классно получалось, я, я говорю, Бог ты давно такой дар, я так классно пою. А зачем ты такую работу мне дал? Туалеты мы, это же не для меня. И я был эти туалеты, роптал на жизнь, роптал на Бога. И знаете, в один момент я пришел в этот отель, открываю Библию и читаю о том, как Иисус Он омывал ноги ученикам и говорил, кто хочет быть из вас больше, тот должен быть... Кто, кто себя возвышает, он будет унижен. И Бог смиренным дает благодать. А гордым противится. И Бог начал мне говорить, начал меня учить. По сей день я учусь. Я учусь. Да? Но знаете, что я хочу сказать? Я пережил этот стих, Бог смиренным дает благодать, когда я смирился. Я начал эти туалеты мыть, как после брата, как после сестры, там, стены мыть. И я просто пел псалмы, там, Господь, там, пастор мой, я пою, мою туалет, а целую ночь я работал, не днем, а целую ночь мою вот это все. И утром, я просто, у меня глаза вот такие, и я такой счастливый, у меня такая благодать наполняла, и я иду такой, утром я должен менеджеру показать все, что я сделал. А он американец смотрит на меня, говорит, you use some drugs, говорит, ты что, какие-то наркотики употребляешь? Что с твоими глазами? Почему ты такой счастлив? Его работа заключалась в том, чтобы просто посмотреть, как я сделал работу, и он получал, наверное, в два-три раза больше, и он несчастный. А я может... постучали люди и открывают дверь. Это были евангелисты. Там была евангельская церковь рядом, в этом городе, где я жил. И они пригласили меня в церковь. Они подарили мне еще Библию на английском языке. Они говорят, если есть у тебя какая-то нужда, у них был такой автобус, там была еда, сладкого очень много, одежда. И они как из дома в дом приезжали и просто спрашивали, есть ли у тебя какая-то нужда. А тогда уже проповедовали Евангелие. И я как бы сказал, у меня есть Библия, я знаю, я уже верующий, мне сказали, класс, там, у меня уже были деньги, как бы была еда, но от как бы, сладкого я не отказался. Вот. И а потом мы вышли, взяли за руки, как сейчас, я так помню, помолились, и они пригласили меня в центр. И я на следующий день, целую ночь работал, был в туалет, и утром приезжает за мной автобус, забирают меня в центр. И там я начал ходить в церковь, это да, так вкратце, там я уже покаялся, принял крещение, и там уже по чуть-чуть там мы служили в, в тюрьмах и ездили как инвалидов тоже как бы служили но потом у меня пришло как бы, такое видение что я должен да что я должен вернуться в украину и заниматься э, детьми причем вот этот да я пел как в стиле рэп но христианские песни и я просто вернулся уже в украину знаете, была борьба потому что тело говорило заработаю как-то хотя бы на Lexus а тогда уже приеду в Украину в моем городе начали ходить в школы, проповедовать, проповедовать. И знаете, мы думали, мы говорили, что мы будем не будем жениться, мы будем до конца, мы будем вот такие как апостолы, но потом пошел момент, и я говорю, Боже, как-то нехорошо человеку быть одному. Дай мне, пожалуйста, жену. Я попросил какую, чтобы она была красивая, чтобы она поддерживала меня в моем служении в школах. И как бы через некоторое время я встретил прекрасную девушку в одной церкви, я там пел, и, знаете, я сразу вспомнил проповедь одного пастора, который сказал, что э, крик сестринского сердца, братья, не тормозите, потому что их там братья, они только молятся, но ничего не делают. И после служения она убирала, я сразу ей помог, и как бы мы познакомились, и через год женились, как бы, и вот моя жена Катя, и мы уже 4 года вместе, за 4 года мы прошли, с Божьей помощью, больше 50 тысяч детей уже пришло, больше 300 школ по Украине мы прошли, вот, ну слава Иисусу Христу, вот так, Божья благодать у нас подругилась, и Саша, который говорил передо мной, он, я был в его городе, в Пеницке, он нас пригласил в Италию, мы впервые взяли, в Фран... Франции впервые, в Италии, это первые наши две недели, вот так. Uh -huh. У меня есть песня, я могу спеть песню, если пастор что есть время. Или... Как бы я, у меня 36 песен, я не знаю, какую выбрать, но я выбрал песню про опыт. Ну, как бы хочу сразу вам объяснить, что эта песня не политическая, эта песня не патриотическая, потому что я ее написал еще до событий в Украине, которые случились. Это еще не было даже этих всех событий. Я просто написал песню, знаете, как Марк Лютер Кинг, он говорил, моя мечта о Америке, знаете, как Мир. И э, когда мы будем, будем вместе петь эту песню, вы можете петь не моя Украина, а моя Франция или а моя Россия. Благословлять Россию, благословлять Украину, благословлять Францию. Потому что Бог призвал нас к единству, Бог призвал нас любить друг друга. Подключаем у вас колоночку, чтобы нету шура. Попробуем, не знаю, мы с